человек, которые, значит, разжигали сейчас костер, нету, правильно? Все, пойдемте тогда мы с тобой туда. Если появится комната для разбирательств, Конечно, мы его туда направим. Нет, подожди. Блин, ребята, над вами будет смеяться вся страна, точно. Комната для успевания. Пойдемте. Конечно, пошли. Снимаешь? Ну, снимаю, да, так что у меня включается периодически. Батарейки мало хватает почему-то. Это у нас идет экшен. Сотрудники полиции ищут то, не знаю что. Ну, короче, блин, доставляет беспокойство. Так, у нас там остались люди? Да. там остались. А вторая толпа где? Какая? Это называется ходить щемить граждан. Теперь, оказывается, если едешь по трассе и вышел в туалет, то нужно обязательно паспорт, а не то, не дай бог. Встретишься с полицейским. Ты звонишь и дайте нам объяснение, правильно, Иван Степанович? Мы гуляем. Вы дадите нам сейчас Не-не. объяснение как раз, да? По факту вот Нет. здесь, этой ситуации. Нет. Что вы скажете по костру, который разжигает лесу? Разрешено? Без понятия. Да? Вы не в курсе? Вы законодательно с этим не осведомлены? Что запрещено костры разжигать лесу? Я очень хорошо знаю превышение полномочий полицейскими. Да, вот в этом направлении буду Давайте мы работать. сначала по кострам, хорошо? Не знаю, не знаю. Направление немножко. Я уже работаю. Вы работаете. Так понимаю, что у нас много свободных бюджетных денег. Официальная работа у вас? В смысле? Ну, прямом. А это допрос? Это что такое, да? Что за вопросы? Просто спрашиваю. Ну так, я не жду ничего хорошего от вас, поэтому... Потому что Вы у меня вопросы. взгляд у вас недобрый. Вызывать ОМОН для мирных граждан. А что это такое? Давайте пойдемте зафиксируем фактом разжигания костра. Соответственно, заодно вы зафиксируете тоже. А давайте я буду сам делать то, что я решу. Вот так вот. А разжигание какого костра? Где? Таким количеством народа. Пожалуйста, пойдем. Сомневаетесь? Чего? Какого? Еще какие-то заявления? Какого костра? Какие-то заявления? Никто не хотел подать заявление? Что происходит? Вы можете объяснить? Что вообще происходит? Просто это реально. У одиноких девушек спрашивают личные данные. Прогулка? Что такое вообще? Я сказала, что замужем пристают вообще по-страшному. Они не знают, к чему привязаться. Молодой человек, видите, тихонько палку макайте, собачку мою не затейте. Собачка, она не виновата. Девчонки, У вас палка длинная. сегодня на 6. Мне бывает страшно. Да не хотели. Ага, они убегут с палкой. Я думаю, они не боятся медведя. Что у нас? Остались.